пинг-пантера, розовая пантера. Был малюсенький у меня кустик. Вот так наросла за сезон. Сейчас она приобрела, вы знаете, такое... Если она раньше была серой и просматривалась с оборота, розовиночка, то сейчас пинг-пантера имеет такой лилово-глянцевый окрас. Вот видите, вот здесь вот еще серинка видна. Да, то есть она из родни, из серии кого? Гундропчика моего любимого, да. То есть это гейхеры с серым верхом, но тем не менее, вот пинг-пантера, она сейчас, наверное, оправдывает свое название. Вот так вот она пока выглядит у меня на грядке. Посажена она в этом году, приобрела я ее, этот сорт в этом году. Ну, пока жаловаться на нее не буду. Не за что. Ничего не наросло, но главное, что она жива. И, как видите, неплохо себя чувствует.